Все небо черное. Пипец. Ой, бля. Ужас, нахуй. В целом, основная фаза его закончилась. Так. Есть небольшая вероятность усиления. Так, ну вот это мы сейчас отрабатываем, будем отрабатывать сейчас по существующим данным. Так, и Шевелыча обычно короткие движения. Потом все это рассеется, и купол Шевелыча будет работать. Дальше какое-то время еще продолжать. Ну, то есть, ну вот эта активная фаза сейчас, я думаю, что она уже близка.